Концерт начинается, когда я ложусь в постель. Любимый в ночную, я на его подушке и вспоминаю сотни забытых недель. Все то, что когда-то доверила бы подружке. Жизнь. Ты не жалела меня ни капли. Бросала из стороны в сторону. И я наступала все время на те же грабли, ненавидя несправедливость этого города. Ты давала мне такие уроки, о которых я даже боюсь вспоминать. И при этом все минимальные сроки, чтобы снова как-то попробовать на ноги встать. И я принимаю тебя. Пусть это моя дорога, пусть это мой самый тернистый путь. Я уже не прошу у тебя иного, потому что былое только вспомнить, но не вернуть. Да, сейчас я счастлива, но боюсь, как будто в любой момент ты ножом мне в спину. Спасибо, что я уже на своих ошибках учусь, но все равно этот груз все никак не скину.